перед балом. Как же все заколебало. На душе тяжелый груз, брею платье перед балом и тихонько матерюсь. Катышки слетают на пол, словно я овцу стригу. Гнев мне сердце исцарапал, копошится злость в мозгу. Я ж мечтала быть принцессой, я витала в облаках, но стою, как клоунесса с глупой бритвой в руках. Что же это за проклятие? Слезы капают с ресниц. Ведь в меня в красивом платье вы влюбились бы, мой принц. От шампанского и кая по дороге в туалет. Она ничего такая, вы шепнули б мне во след. Но не встретимся случайно среди бала мы. Куда ж? Потому что made in China, этот чертов трикотаж. Злая я необычайно, не отбрить его к утру. Бритва тоже made in China, безнадега.ру. Спасибо. Следующее стихотворение также юмористическое, написано для одного конкурса от мужского лица. Сыворотка правды. Вырезали как-то мне аппендикс под сочельник прошлую зимой. Без отростка я пошел домой, возродившись, словно птица Феникс. Прихожу. Мои швыряет вещи за порог лохматая жена. Сковородкой вооружена, на меня глядит она зловеще. Светится рождественская елка, но повисла в воздухе тоска. И грозя настигнуть в два прыжка, из-за елки теща смотрит волком. Сын и дочь, застывшие в печали, пес Мухтар глядит, как прокурор. И в глазах кота немой укор. Прям картина Репина не ждали. На виду у всех моих домашних женушка, со лба откинув прядь, начала грехи перечислять, как архангел на суде на страшном. И сказала пафосно и мрачно: «Знаю я, что ты ходил в бордель, что давно влюблен в фотомодель и про всех твоих детей внебрачных». Стоя, как на линии огня, я услышал все свои секреты. Под ножом я звал Елизавету, хоть жена Маруся у меня. Стыдно, как последний маргинал под наркозом начал я брониться. Предлагал Мухтара на границу сплавить, чтоб зазря свой корм не жрал. В богадельню сдать Мегеру бабку, от нее в семье сплошной бедлам. Чтобы кот не гадил по углам, из него засранца сделать шапку. Говорил, что сволочи друзья, что достали дети спиногрызы. Надоели мне жены капризы. А еще врачам признался я, что смотрел бразильский сериал, что когда-то был влюблен в мужчину, 10 лет хотел соседку Нину, но однажды только переспал. То ли оглушили передозом, то ли не додали, в чем секрет? Что ж я разболтался под наркозом, прокололся, как радистка Кет? По знакомству тещи лег в больницу, и подруга все ей донесла. Сыворотку правды мне ввела, анестезиолог-мастерица. Верилось, что я интеллигент, что пример для дочери и сына. Оказалось, бабник и скотина. Мягко говоря, не хэппи-энд. Выгнали меня, ядрёна мать. Снова подвела судьба гадюка. Подсознание — пакостная штука, людям жизнь способная сломать. Спасибо. И последнее лирическое. Питерский этюд. Если полезет в голову этот бред, бери и прогоняй его прочь от себя. Все ложь. Питер похож на Венеру в рассказах Брэдбери. Это планета, где вечный промозглый дождь. Губ онемение, насморк и рук дрожание. Грустный потухший взгляд, устремленный вдаль. Ходят, как смурфики, синие горожане, и каждый из них носит в сердце свою печаль. Спрятавшись в капюшон, я бреду в апатии против течения, против людей потока. В Питере холодно, словно в твоих объятиях. Так неуютно, так странно, так одиноко. Как ты живешь? Чем ты дышишь сейчас? Не в курсе я, а у меня в программе случился сбой. Как сумасшедшая бегаю по экскурсиям, чтобы не оставаться самой с собой наедине. Потому что полезу в прошлое. Если засяду в отеле, то все, хана. Я не могу даже плакать,
настолько тошно мне. Тело мое, как натянутая струна, ночью не спится, мучаюсь я кошмарами. Ну хорошо, что расстаться хватило сил. Ты ледяной, как Кай, и с тобой не пара мы. Ты бы своим морозом меня убил. Я не смогу стать холодным, бездушным роботом. Сердцем я никогда не окаменею. Мне бы любовь для счастья, а не для опыта. Чтоб становиться нежнее, а не сильнее. Снег утром выпал, мягкий, хрустящий, девственный. Хочется очень спокойствия и уюта. Мне надоело назло побеждать и действовать. Мне надоело жить вопреки чему-то. Трудно с такой жизнью не быть невротиком. Стал от волнения дергаться правый глаз. В кота-кафе я поглажу забавных котиков. Только они понимают меня сейчас. Платье красивое вечером в бар надену я. Сплину осеннему я объявлю бойкот. Бармен со взглядом врубелевского демона в звонкий пузатый бокал мне вина нальет. Я погуляю, послушаю Зою Ященко. Я поделюсь печалью своей с Невой. Стану живою, открытою, настоящую. И улыбнусь, ведь мне горести не впервой. Радостно мне и не хочется ничегошеньки. Так хорошо и спокойно, душа легка. Только в Исаакии я попрошу у Боженьки встретить хотя бы однажды не дурака. Спасибо. Хорошего вечера.